Как журчит неугомонно воробьиная морзянка, Словно сотни незаконных рифм бездомная гулянка. Водной горсточкой отточий пей словечко золотое, Звезд лиловых средоточий крестоцветного настоя. Тополиные листочки пахнут ладаном и смирной, Их сережки словно почерк ароматов из мира. Прочь заборы, вдрызг пределы, все распахнуто досрочно. Шмель безумно угорелый, сдавший физику заочник. Да, невинное повинно то вино, что стало лаской. Боже мой, какой он синий, первоцвет, без всякой маски.